Добрый день, уважаемые однопартийцы. Мы проводим очередное собрание с вами. С вами. Одна из тем, которые мы сейчас будем рассматривать повестки дня, это выборы делегатов на очередную конференцию. На учете у нас состоит 124 члена партии. Согласно уставу, у нас должно присутствовать 25%. На сегодняшний день 38 человек. Ворон присутствует у нас на данном собрании. У нас присутствуют два депутата, это я депутат, совет депутата вот, Султана вот, и Александр Владимирович Ров, он тоже здесь находится наш депутат. Uh -huh. У нас еще один подъехал, когда держалась машина, еще человека из десятых должен был подъехать. Я предлагаю, значит, следующую повестку дня, это выбор рабочего органа. Собрание. И вторая, второй вопрос, это выбор делегации на 54-ю конференцию Московского областного отделения политической партии ЛДП. Форма голосования, еще Открыты. Кто за то, что голосовали открыто, прошу проголосовать. Отлично. Для ведения собрания, я как говорил, нам надо выбрать председателя и секретаря. Слово я представляю Ольгу Ивану Кузьмину. Я предлагаю избрать председателем собрания координатора городского отделения э, с, нашей, нашего, нашей, партии Султанова Фуада Фейра... Фейзрахмановича. Фейз кто за, кто за данное предложение? Есть еще кто-нибудь? Нет. И я тогда дальше предложу выбрать секретарем Кузьмину Ольгу Ивановну. Кто за то, что предложение? Прошу. Вас. Пожалуйста. Я забыл еще, пожалуйста, я доведу до вас еще, что у нас на сегодняшнем собрании присутствует представитель э, Центрального аппарата Дмитрий Геннадьевич Притут, притулях правильно? да? Да. Вот, пожалуйста. И представитель секретариата нашего, нашей партии, лидера нашей партии, Жилина Владимировича, э, подли, подлик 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 Николаевич. Николай Николаевич. Вот он здесь тоже находится.